Не знаю, помните вы или нет, но эта паста завирусилась пару лет назад. Для нее смешиваю в миске фарш, жареный лук, свежий чеснок и петрушку. Солю, перчу и тщательно перемешиваю. Далее нарезаю мелким кубиком репчатый лук и морковь, и после чего приступаю к пассировке. А тебе рекомендую подписаться и поставить лайк. На капле растительного масла обжариваю лук и добавляю морковь. Через пару минут добавляю пару ложек томатной пасты и муку для загущения соуса, а также вливаю воды, солю и перчу по вкусу. Выкладываю пасту тальятеллы по всей поверхности, а также кручу шарики из фарша и укладываю в каждое гнездо. Накрываю крышкой и тушу на среднем огне 20 минут до готовности. В конце присыпаю свежей зеленью и тертым сыром. Сохраняю, строй себе итальянский вечер. Всем приятного!